Всем привет, с вами Березин Рубык. И сегодня папа сделал все-таки пионерский костер. Только в бочке. Сейчас покажу, что там внутри. Вот. Там, можно сказать, самое жерло вулкана. Посмотри, здесь есть дырочки, там как. Вот здесь, да, есть дыры. Это вообще круто. А у нас же хочет сделать. А? А она, ну не пионерский, она еще. Он хочет сожгеть, только как пионерский костер поставил. Представляешь? Ну, я понял. Он просто хотел сожгеть эти доски. Ну, да. Как пионерский костер. Смотри-ка, там помешаем. Не трогай лучше. Не трогай, ты еще слишком маленький, Даня. Может подложить вот сюда это. Я подложу. Зачем? Вот сюда. Ну, ты не трогай. Ну, ладно, не буду. Потом подложу. Мне кажется, здесь почему-то всего что-то маловато. О, Ну, не пошло, трогай. пошло. Это я сено чуть положу. О, пошло! Офигеть! Мне кажется, как будто никакого пионерского костя не будет. А то Индейский костер у вас будет. Индейский. Вот вы сейчас дым пустили. Знаешь, зачем ему это надо было? Доставал, чтобы на телефон, кстати, в YouTube выложить его для подписчиков. Как больше это 15. Мало и там так. 15. Ну все, скажи. 15 подписчиков. Ну, в принципе, вообще все. С вами был опять я, Здоровый Пулька. Всем пока.